Очень плавный ход и хороший щелчок. Встречайте! На столе классический 5-пиновый свитч. Подсветка с рассеивателем. Стем без дополнительных стенок, но имеет прорези для фиксации кейкапа. Материал стема полиацеталь, верхняя крышка поликарбонат, нижняя нейлон. Общая длина хода свитча 4 мм. Ход до срабатывания 2 мм. Особенность переключателя, конечно же, в его направляющих. Технология Dual Rail дарит несравнимые плавные нажатия. Несмотря на то, что щелкающие переключатели сопровождаются небольшой тактильностью, это не мешает нам испытывать необычные ощущения от плавности этих свитчей. Однако на линейных переключателях такие направляющие раскроют себя лучше. Вторая отличительная особенность – это щелкающая мини-пластина, которая просто расположилась в пазах. Щелчок достаточно красиво звучит, однако свитч при отжатии теряет свой звук в отличие от тех же щелкающих каил. У них чаще всего щелчок более яркий и одинаково звучит как при нажатии, так и при отжатии. Смазывать такие переключатели строго не обязательно, они достаточно гладкие, а тем более щелкающие, поэтому разницы особо не заметите. Но если все же решите, то достаточно будет смазать направляющие в нижней крышке. Кстати, щелкающая пластина может вас изрядно подзаебать, часто выпадая при смазке, поэтому следите, чтобы она не потерялась и чтобы на нее не попадала смазка. Пружина здесь однофазная 19 мм. Сила нажатия около 45 грамм. В общем, если для вас важна максимальная яркость щелчка, то выбирайте каил. Дополнительные стенки стема у каил также могут стать существенным плюсом. Но если вы больше ценитель плавного нажатия, то эти переключатели однозначно ваши. Также из плюсов у Giteron классическая пружина, которую легче найти в продаже, в отличие от узких пружин от каил. Тайпинг на АК-650. Кейкапы ПБТ достаточно толстые. Приятного прослушивания!